Добрый день, уважаемый зритель. С вами доктор Константин. Кашель сегодня у нас и одышка после еды. Прежде всего, здесь нужно смотреть проблемы и с дыхательными путями, и с проблемами желудочно-кишечного тракта. А лучше всего сделать диагностику внутренних органов либо УЗИ. Просмотреть, как работает и пищевод, и желудок, и желчная печень, и поджелудочная, и кишечники, а также дыхательные пути. Но, вы знаете, не всегда это может быть проблема, которых я перечислил органов. Это прежде всего может быть общее воспаление всего организма. Либо возмущение организма из-за того, что человек переедает, либо ест некачественную пищу. Мы коснемся, у нас будет отдельная лекция, что данная точка контролирует. Она контролирует кровь, так забежим наперед и скажем. И иногда сосудистая система и кровь не выдерживают столько, сколько человек у нас употребляет пищи. И все. А особенно некачественная пища. Вследствие чего может быть кашель и одышка после еды. Кто-то скажет, что тут? Энергетика выходит из человека. Вот так энергетика выходит из человека. И она выходит и что? За собой, скажем так, тянет все те проблемы, которые на человеку нужно обратить внимание. Смотрите, после еды, значит, человеку нужно обратить внимание, что? На желудок. Сам организм вам подсказывает. Кашель и одышка. Обрати внимание на свои дыхательные пути. И между прочим, есть точка P10 у нас, USD. Она хорошо успокаивает и дыхательные пути. И она хорошо успокаивает и желудок. Воединое целое. Смотрите, 5000 лет назад знали об этом? Знали. Преподали обществу? Преподали. Только мало кто работает с этой точкой. Но я сразу здесь всем говорю, что здесь нужна диагностика 12 меридианов. Почему? Потому что дыхание контролирует очень много внутренних меридианов, около 9, а точнее, скажем так, даже 10 внутренних меридианов. И желудочно-кишечный тракт контролируется 12 основными меридианами. В каком они состоянии? Многие скажут, мы не знаем, что вы лечите. Да, мы можем здесь преподать. Точка скорой помощи В17 ГШУ. Вы эту точечку расслабляете, убираете с нее энергию, помогаете человеку. Но это не значит, что первое вы узнали, в каком состоянии энергетический баланс, и что вы узнали, откуда происходят ваши воспалительные процессы. Это может быть просто пищевая грыжа. Смотрите, я сказал. Пищевая грыжа. Человеку нужно убрать пищевую грыжу, и симптомы все уйдут. Но нужно точно знать, откуда идет порождение избыточной энергии, которая приводит к этим воспалительным процессам, кашлем и одышкам после еды. А данная точка вам в помощь. Спасибо за внимание.